Всем привет! Хотел бы снять небольшое видео по поводу того, что при повороте руля на Chevrolet Lanos стук, такой стук, что непонятно, то ли рулевая рейка, то ли шаровый, то ли рулевой наконечник, то ли ступичный подшипник. В общем-то, с одной стороны уже так сделал, и дело все в том, что когда мы вставляем, так сказать, патрон в гильзу, при плохом затягивании гайки она здесь вот начинает ходить. И такой звук вот тук-тук неприятный. Даже с одной стороны, даже если едешь по легкой такой неровной дороге, все равно был такой стук, тук-тук, тук-тук. Вот. А при повороте руля отчетливый хруст. Грешил на все, было поменено. Я не знаю, вплоть даже куплены были направляющие. Думал, что это суппорт. Купил комплект за 1300. Ну, кстати, вибрация хотя бы пропала при нажимании на педаль тормоза. Вот, поэтому поменено было вообще просто все. Но осталось, так сказать, вот этот вот шум. Все решилось просто тем, что вот эту гайку нужно затягивать просто до дурика. Просто хорошо. У меня вот есть вот такой ключ. Это каябовская стойка. Она четко сюда подходит, что мне позволит не газовым ключом, а даже таким рожковым ключом затянуть вот эту гайку. Скажу уже, что с одной стороны я так сделал, пропал, вообще едешь прям как на иномарке. Поэтому всем спасибо за просмотр. Наконец-таки, может быть, проблема эта нашлась, так что делайте, решайте вот этот стук противный, особенно при повороте.